Так, друзья, короче, что я сегодня делаю? У меня здесь скрип. Я вчера вот ролики поснимал. Нижний натяжитель. Там ролик, который стоит, снял, смазал их, короче. Этот натяжитель разобрал, тоже смазал. Ну, подшипники, крышки открыл и туда солидола, короче. Ну, литола бахнул. Свист не пропал, короче. Все еще свистит. Сейчас вот заведу. Послушайте. Короче, что я купил-то? Если это ремень, купил я, короче, такую тему, антискрип ремней. Если это ремень, я сейчас побрызгаю, он перестанет свистеть. Тогда будем менять, ну, заменить ремень надо будет. Ремень я уже заказал сразу же. Завтра придет. 500 рублей стоит. Недорого. Так, машину я заводил уже сегодня. Сейчас заведем. Так, сейчас будем посмотреть. Возьмем сейчас, наденем. Да, блядь. Сейчас пока стоп. Итак, пробуем. Да, это ремень. Это ремень. Вроде бы. Вот и все дела. Ремень, короче, свистит. Об ролик он там получается. Ну и ладно, ремень я заказал уже. А то я еще сильнее начал, блядь. Ёп. Короче, ремень это свистит. Ладно, бог. Еще сильнее начал свистеть, блядь. Ладно, завтра за ремнем поедем. А то я хотел кондиционер снимать, думал, генератор мозги парит. Короче, это ремень. Ну, ладно, замечательно. Сегодня тогда... О, засвистел как. А называется антискрип. Нифига не антискрип, короче. Глушитель надо разбирать. И разваривать его, снимать. Сейчас на обед съезжу, да? Вот тебе антискрип. Еще сильнее засвистел, блин. Ну да ладно, короче. А, это я поменял, кстати. Трубку вот эту нижнюю. Ладно, засниму там попозже, короче. Что здесь, Федя? Ага. Отвалилось? Ага.
Сейчас открутим и увидим, где тут у нас сажевый фильтр. И тут сажевый фильтр сидит. Сейчас, короче, распилим и покажу, что там внутри у нас. А вот эта сетка. Вот это и есть сажевый фильтр. Сажевый фильтр. Вообще мы ровно с тобой отрезали, да? Смотри. Отлично отрезали, говорю. Ну да. Мощно. Его ломать, что ли, будет? Ну да, как-то надо его доставать. Это все чепуху. Как-то... Ну, как его выбить вот только, блядь? Его этот, наверное. Он где-то вот отсюда, наверное, идет, блядь. А? Как он здесь туда сидит там? А тут же буртик не дает. Бортик не дает, да. Его надо еще, наверное, резать. Думаешь? А? Благо на чего канцел, блядь. Если мы бортик вот этот уберем, А? если бортик, говорю, уберем, Буртик ты его хуй уберешь. хуй уберешь, да? Но его еще резать надо. А что, как отрежем? Да, где-нибудь. Да? Ну, а больше как? Потом прихватизацию будем делать, да? Потом обратно завалим. Не проблема? Нет? Не проблема. Я так думаю. Он, наверное, эта хуйня суется, наверное. Ну, по сути, да, он должен туда заходить и выходить. Куда заходить? Ну, в смысле этот, его же как-то поставили туда. И вот этот бортик не дает ему выйти, считай. Но. Куда вот он там идет, интересно? Вон там, смотри, видишь, есть такая хуйня. Где-то вот отсюда идет он, да? Где-то вот такой сажевый фильтр получается. Вот тут надо где-то резать. Тут отрежем. Ну, чтобы эта хуйня не зацепилась. Достать его, ага. Давай палкой сейчас замерим и отрежем, да? Да. Все. Будет прямоток напрямую. Еще раз будем резать тогда, давай. Угу. Где-то вот тут надо резать. Вот. А он немного будет? А? Немного будет? Мы сам фильтр не заденем? Ну, вот эту сажевую фигню. Он где-то вот здесь вот начинается, да, у нас? Ну-ка еще раз замерь-ка. Где-то вот так вот, да? Отсюда, сверху. Где-то вот отсюда. Вот где-то вот здесь отпилим давай. Ниже надо. Ну, давай вот так вот. Где-то вот здесь вот, да? Ниже отпилим, и эта штука упадет, вот эта часть. Ну, И эту серединку вытащим. ну давай. Такая тема, короче. Так смотришь, вроде как будто не забитый. Ты нам на гайку не наваришься, да? Гайку, говорю, резьбу не наваришь? Какую гайку? Вроде показывают. Один, друзья. Я у тебя вчера время прошло. Давай. А где она, это? А где она? Вроде. Сейчас вот это все выбить, да? Я так думаю, ну попробуй, смотрите. Где этот молоток? А сейчас Чикачев посмотрим. Я думаю, отвалится. Да. А? Ты как думаешь? Так, выберу только все сейчас. А? Постучим, да и все. Вот она, это. Она легко убирать, отверткой может растворить. Я думаю, Чистим, да, заварим, да? да? А это что такое? А, резинка. была. Убирай. Не резинка, а хуйня, Прокладка какая-то, чтоб не болталась. наверное. Заварим и все. В общем, глушитель заварил я, все отлично. Такой шов получился. Нормально. Только завел, все нормас.
качаем колеса и едем в рейс, короче. Ремень тоже не свистит. На улице у нас минус 25, что ли. Сегодня 27 декабря. Надо в Уфу смотаться, короче. Завтра обратно с газоблоком. Туда профиля повезу. А так все нормально, все работает, короче. Надо сейчас на прицепе батон один менять. Потом вот здесь вот под рессорами эти стоят. Подложки, короче, их поменять надо. Мы-то по приезду уже. Ну все, собираемся и буду выезжать.